Конец. Прощай, молодость. 18 лет, как в прорубь ушло. Заснуть обратно и не просыпаться совсем. Вообще-то день рождения завтра. Еще сутки пожить в молодости. Живешь себе, как человек. Ничего никому плохого не делаешь. Потом бац, на тебе. 18 лет. Вылезай, приехали. Следующая остановка – кладбище. Пожил – хватит. А что в жизни было? Велосипед, ролики, кожаные штаны. С кожзаменителя. Ни тебе смысла, ни тебе чего. Ни счастья в личной жизни. Джульетта 18 уже бабушкой могла стать. Жизнь не сложилась. А начиналось-то все хорошо. 12 лет встретить любимого человека на всю жизнь. Наверное, это всегда плохо кончается. Закон жизни такой может быть. Или живи 100 лет с нелюбимым мужем, или помирай от любви. Дездемоне. Тоже вот не повезло. У тебя счастье в личной жизни. Полюбила, называется. Неправильно все это. Несправедливо. Я бы по-другому сделала. Вот пусть, например, если между людьми нет любви, то чтобы они не могли бы быть вместе. Например, пусть у них чесотка нервная будет друг от друга. Или еще что. И тогда они понимают, нет любви. Живут дальше поодиночке. Пока не встретят настоящую любовь. А потом пусть и умирает. А то все неправильно. Живут люди друг с другом, живут. А потом смотрят, что такое? С кем это я тут живу? Ничего себе. И главное, не докажешь никому, что любви нет. Не определишь ведь никак. А как это исправить? Такой уж миропорядок сложился у людей. За неделю, конечно, ничего хорошего не успеешь сделать. А потом завертится, не остановишь. Сидишь себе на небе, смотришь на людей, а они живут себе как попало. И ты уже ничем им помочь не можешь. Такая толпа народа. Ну хорошо. Кто-то же отвечает там за мою жизнь. Ну, например, прихожу я к ним. И говорю. В конце концов, почему такая несправедливость? Человеку уже 18 лет, а личной жизни никакой. Я же не в пустыне живу. Вот между а они мне скажут, как так никакой? А Шурик, разве не при вас? Вам положен человек для пары?
Вот и получайте. У некоторых и этого нету. А у нас дела и поважнее есть. А ваши подростковые проблемы решайте с педиатрами. И вообще, у нас перерыв на обед. Ну и скажут они мне так, и что? И пойду я обратно бутылки бить? С Шуриком? А мне уже 20 лет через 2 года, пол жизни, 20 лет и в могилу. Здравствуйте, бабушка. Привет, Машка. Машка, привет. Ты чего? Зубы болят? Сидели в детском саду за одним столиком. Теперь не отвяжешься. Шурик, тебе делать нечего за мной ходить. Пойдем к Вовчику. У него кино новое есть. Вовчик маньяк. Дружки идиот. Стой! Брось оружие! И ты брось это дерьмо, а то выше будешь. Кунсткамера за спиртованными уродами. Не хочу я к твоему Вовчику. Иди сам к нему. Целуйся. Маш, ты чего? Я про жизнь думаю. Смысла я не вижу. А, тебе не понять. Давай поженимся. Дурак. Маш, я серьезно. Поженимся, про всякий смысл забудешь. Папаша с мамашей, конечно. Только рады буду. Жилплощадь освободится. Живи себе 2 раза шире. Красота. Вот так, хоть замуж выйдешь, хоть помрешь, а никто не заплатит. Всем только лучше будет. Девчонки прибегут. Ой, у Машки такие кожаные штаны были, они ей больше не нужны. И начнется. Сосед давно пристает. Где, Машенька, твой велосипед? Дай покататься. Ничего на нем кататься. Колеса не накачаны. Ну и пусть берет. Насоса все равно нет. Далеко не уедет. Всем только лучше будет, если меня не будет. Пойти утопиться. Пусть порадуется. Сначала загонят человека в могилу, а потом начнут сопли разводить. Машенька, Машенька. Ну и пожалуйста, пойду утоплюсь. Вот поставят мне памятник на этом месте, как пострадавший от полного отсутствия смысла в жизни и сострадания окружающих по этому поводу. И будут к памятнику приходить все разочарованные в жизни. Прыгнет. У кого сердце разбито. Не прыгнет. Люди в критической стадии одиночества. Прыгнет. Спорим? Не прыгнет. Стоит долго уже, прыгнет. Да не прыгнет. Мелко. Утонуть не утонешь, а ноги поломаешь. Да не, прыгнет. Тут прочистили недавно. Ты прыгай, мальчик, прыгай. Че, я дура, что ли? Happy birthday. For to you. Ты что, совсем что ли?
У меня завтра день рождения, заранее не дарят. Так ты же во Владике родилась. Ну? В Петропавловске-Камчатском полночь. Ну и чего? Завтра наступила, Машка. С днем рождения, с Новым годом. With your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I've spent a lifetime waiting for the right time. Now that you're near, the time is here at last. It's it's now or never, my love.